Собрались мы с дядей Сережей сегодня на рыбалку погонять окуней. Глухозимье, февраль месяц. Ну ничего, думаю, какую-нибудь рыбеху найдем. Сейчас в снегоходы по ведру бензина зальем. Масло проверим. Погреемся и поедем. До речки не сильно далеко, тут у нас 20 километров. На снежиках полчаса доскочим. Так. Что у нас там? Палец достает, пойдет. Ведра бензина должно хватить на поездку. Так. Нет, это не то масло. Лодочное. Сейчас поглядим. Так. Масла еще больше полбачка хватит. Хватит нам. Домой. А это, друзья, кто помнит, база дяди Сережи.
Вот такой он домик себе сделал. Новый. Рыбачить зимой. Сейчас зацепит за снежик. Утащит на лед. Печку затопит. И будет в тепле рыбку ловить. Вот. Сейчас зайдем, чайку пивнем и поедем уже на лед. Вот такие пироги. Добрались нормально. Сегодня тепло. -5 всего. Так-то рыбачить комфортно, но единственное, снежик маленько греется. Старенький уже. Вот пришлось остановиться один раз. Я бы 10 километров проехал. Минутку постоял, 2 и дальше. Тепло. Мужики ночевали, печку потопили. Вот, может в обед, может приедем, чая попьем. Ну а нет, так там на реке чаечек скипятим. Видно будет, как будет клевать, как будет настроение. Тебе, дядя Сереж, что, помочь зацепиться-то? Что-то решил сразу печку затопить. Ну а помочь зацепить? Что, сам зацепишь? Ясно. Сейчас так прицеп переставить надо. А? Понял. Ну ладно, я поеду тогда там. Ну, на Красноярке буду. Там видно родники. Уже начали протаивать. Как бы, конечно, там может белая рыба какая-то и есть на родниках, но глубины там сантиметров 6 подо льдом, и ходить опасно. Поэтому будем мы здесь недалеко от родников. Тут небольшой свальчик. Сейчас мы здесь окунька поищем. Подарили мне в этом году такой бур мужики. Ну вот, ножи зверь на нем стоят. Не знаю, что бы я без него делал. Сейчас посмотрим, сколько у нас льда. Вот приходится на коленки вставать. Льда больше метра. Да. Хорошие морозы постояли. Рыбачить сегодня начну на балансир. Как обычно я это делаю. Для начала проверим активного окуня. Он, конечно, иногда тут клюет. Как бы начинает клевать после обеда. А с утра может даже вообще не клевать. Но с таким льдом как бы поиск
активного окуня. Дело проблематичное. Одну лунку пробурил. И уже что-то это довольно-таки напряжно. Такой лед долбить. Спасибо Грише Безменову. Подарил мне хороший бур нынче. Приезжали, рыбачили с ним. По озерам тоже по таежным ездили. Ну, как бы съездили в целом позитивно. Рыбы не наловили, но как бы пообщались. В избушках поночевали. Ну вот. Балансирчик маленький поставим к ухозиме. Сейчас, если толку не будет, вообще на мормышку перейдем. Так. Что у нас подо льдом? Подо льдом сантиметров 30. Ага. Сейчас поглядим. Есть тут полосатые, нет? Должны быть. Ветрище сегодня еще такой. Как обычно, на рыбалку поехали. Перелом погоды. Вчера 25 было. Сегодня вот минус 5. А завтра вообще до 0 обещают. Московский циклон через четверо суток добрался до нас. А ничего, поглядим. Нет, так белую рыбу половим. Сейчас тут чебак должен быть. Ну, она же плотва. Судачок может заскочить. Тоже сейчас он тут с реки заходит, крутится. Ну, не знаю, видно мы это. Поймался маленький судачок. Вот такой малышек. Я думаю, кто там теребит, подбивает. Да вон кто. Маленький напильник. Беги, дружок. Вот так. Ветер прям задувает, ничего так. Ветрище. Ветрище сегодня. Погода меняется. Как обычно, на смену погоды ветер. Пока молчит окунек. Молчит. Попробуем балансирку поменять.
Поменяем балансир. Может на другой балансир сработает. По такой подоконника поставим. О. Поставим маленький. Троечку подоконника. Ага, поглядим. Может, подоконника сработает. Так. Уже 5-я лунка по метровому льду. Пока тишина. Неактивный. Вот. Мелочь. Не крупен, так скажем. Ну, ничего. Для начала пойдет. Может, еще разбибикается к обеду. Можно, конечно, на мормышку перейти. Как бы по пассивному окуню мормышка, конечно, получше будет. Сейчас пройдем с балансиром, тут лунок подбурим еще. Потом мормышку возьмем, попробуем на мормышку. Может и будет что-то. На безмотылочку. А может у дяди Сережи червя возьмем. На червя попробуем. Лещ на балансир. Вот такой подлещичек. Клюнул в балансир. Чудеса. Если подлещик клюнул, то окуня в этой лунке, наверное, нет. Его хищный лещ разогнал. Ну, вот он и мормышечку. Окунишко взял. На безмотылку. Сейчас попробуем. Может, на мормышку будет клевать.
на безмотлочку. Потихонечку клюет. И ёршики, и окунишки. На балансир не хотят. Безмотылка сегодня лучше работает. Ну а чё, ветер, погода портится, снег начался. Ну какая рыбеха проскакивает. Посидим еще, попробуем. Я уже хотел ехать, поискать где-нибудь по реке в корягах окуня. Ну, посидим еще маленько, помормышим, там посмотрим. Не хочет рыба на камеру клевать. Сейчас подряд 2 плотвёшки поймалась. И опять тишина. Ну, плотвишка не крупная такая. Вот такие плотвёшки клюют. На мормышку, на безмотылку накажу. Ветер задувает. Аж вода в лунке шевелится. Оп. Подлещичек. Фанерка. Фанерка клюнула. Лунку снегом забивает. Поклевочки еле-еле. Если бы не лавсановый кивок, вообще бы не заметил. Просто придерживает на месте. Смотришь, игра сбивается. Еще чубачок. Клюет почти подо льдом.
наловили сколько-то, килограмма по 3, наверное. Носорожки поймали, маленько окуней, 2 подлещика небольших, судачок клюнул. Ну, будем собираться. Ветрище так и не успокаивается. Хорошо, Сережа, избушка есть с печкой и со светом. Вот, почти весь день так в ней просидели, чтобы не мерзнуть лишний раз. Вот такие вот дела. Погодка, конечно, сегодня подкачала, но ничего, в следующий раз рыбу свою поймаем. Увязались, собрались. Сейчас снежики прогреем и поедем. Закат, время 6 часов. Все, всем удачи, ни хвоста, ни чешуи. Путь держим на север, путь держим домой.